Добрый день, друзья! Меня зовут Наташа. Добро пожаловать на кухню умелой хозяйки. Печем очень вкусный домашний торт на все случаи жизни. Пышный, влажный бисквит на кефире, который получится у вас с первого раза. Даю стопроцентную гарантию. Настолько просто он делается, что испортить его практически невозможно. Продукты все очень простые и наверняка есть у вас под рукой, а если даже и нет, то они очень доступные. В описании под видео указано количество ингредиентов. В чашу миксера вбиваю яйца, добавляю сахар и на высокой скорости взбиваю 7-8 минут. Масса должна увеличиться минимум вдвое, стать пышной и светлой. Всыпаю сюда пакетик ванильного сахара и вливаю кефир комнатной температуры. Также добавляю растительное масло без запаха и на низкой скорости секунд 30 перемешиваю. В сите смешиваю сухие ингредиенты: муку, соду и разрыхлитель. Просеиваю в яичную смесь. И замешиваю тесто венчиком. Масса должна стать однородной, без комочков. Вот такой консистенции. Выпекать буду в разъемной форме, диаметр 24 сантиметра. Дно устилаю пергаментом. Выливаю сюда все тесто. Духовка должна быть разогрета на 170 градусов. Прокручиваю так, чтобы равномерно тесто распределилось. Выпекается бисквит 45 минут. Достаю его из духовки. Обязательно нужно проверить его на готовность деревянной шпажкой. Она должна быть абсолютно сухой. Даю полностью остыть бисквиту в форме, а затем аккуратно по краю вырезаю его. Вынимаю из формы, переворачиваю и удаляю пергамент. В идеале бисквиту нужно дать отстояться, его нужно завернуть в пищевую пленку и поместить в холодильник. Но если вам некогда, то дайте ему хотя бы при комнатной температуре постоять 2-3 часа до полного остывания, а только потом его можно разрезать. Я разрезаю при помощи струны, но это совсем не обязательно, можно делать это просто острым ножом. Посмотрите, насколько пористый бисквит получается. Я делаю вот так по кругу надрезы, а затем использую струну. Но повторюсь, что можно разрезать и обычным большим ножом. Я разрезаю на 3 коржа. И из верхушки вот такие неровности, которые все-таки образовались, я срезаю. Они нам понадобятся для украшения торта. Крем у меня будет самый простой, сметанный. Сметана у меня 20% жирности, магазинная. Ее в идеале нужно отвесить, чтобы ушла лишняя жидкость. Сюда я добавляю сахарную пудру, ванильный сахар и буду использовать загуститель. Но если вы отвесите накануне сметану, то этого делать и не нужно. Взбиваю миксером до пышной устойчивой массы. Где-то около 3-4 минут. Получается вот такой вот довольно густой крем. Собираю торт. Наношу немножко на дно подноса крема, выкладываю первый корж, пропитывать его не нужно, он очень сочный, влажный. Сверху выкладываю примерно 3 столовые ложки крема, возможно даже больше, потому что его предостаточно, и распределяю по поверхности. Затем накрываю вторым коржом и так вот до конца собираю тортик. Если же у вас, например, будет какой-то другой крем, можно сюда, например, сгущенка со сметаной или со сливочным маслом, то пропорции уже рассчитайте, пожалуйста, сами. Я вот использовала сметану и сахарную пудру, я вам все укажу под видео, сколько ушло продуктов у меня. Затем я покрываю верх торта и бока. Крем очень стабильный, как видите, тортик не распадается, так что собирать его можно без кольца. Те обрезки, которые я срезала с верхнего коржа, я измельчаю в блендере в однородную крошку. И уже нею украшаю тортик. Посыпаю верх и бока. Очень незамысловато, но это всегда беспроигрышный вариант. Торт получается такой очень симпатичный, кучерявый, как мы его называем. Такой красивенький тортик, который, в принципе, для домашнего чаепития очень вкусно и красиво смотрится. И также его можно подать и гостям. Торт я убираю на несколько часов в холодильник. Можно также его испечь накануне, убрать на ночь в холодильник, а уже утром доставать и разрезать. Посмотрите, какой он получается в разрезе.
Очень стабильный кусочек, он хорошо держит форму, много крема, он очень сочный, мягкий, действительно по-настоящему вкусный домашний торт. И мне кажется, что продукты все очень доступные, испечь его может каждый, делается он очень просто, друзья. И так просто с чайком очень вкусно, и подать гостям на праздничный стол — это то, что нужно. Я надеюсь, что рецепт вам понравился. Если так, оставляйте свои комментарии, подписывайтесь на канал и не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Всем мира и добра. Пока!